Всем привет, народ! С вами Саня, дальнобой регион 96. Начинаем очередное видео. Кто прошлое видео не смотрел, напомню, мы уже двигаем в сторону дома. Блин, как хвостом-то не цепануть, вырулю зараз, нет. В общем, мы двигаем в сторону дома, шагали по семерке. Я сейчас на стоянке Тургай. Стоянка нормальная, хорошая, но ночевать я здесь не очень люблю. Сейчас объясню почему. Потому что тут, блин, как бы и места много, все, но и машин много. А машин много, заезд всего один, выезд всего один. Вот видите, все стоят рядами, колоннами, всего одна дорожка, чтобы выехать. И вот что, если случись, мало ли, не сгладить, чтобы ничего не было, конечно, но вдруг что-то случится, и ты тут офигеешь, не выехать нифига, потому что выезд всего один. И пока вся эта братва через него пробьется, тут охренеешь. А так стоянка нормальная, прикольная. Как бы и туда, когда едем, всегда сюда заезжаем, и обратно едем, всегда сюда заезжаем. Вот видите, мы даже сейчас вот время 7 час утра, а нас тут уже толпы едут на выезд. А если все это разом в кипише, то это будет трындец. Так что как-то так. Вчера, блин, остановился уже поздно, тут дальше ехать. Ну, не вариант, уже было время, уже до финища было. Время было много, поэтому дальше никуда не поехал, тормознулся здесь. Я уже позавтракал маленечко. Так, чуть-чуть, как обычно, яишенка там туда-сюда. Ну и все. Поехали потихонечку. Уперся маленько вот в такую вот штуковину, типа бурилка. А это сопровождение у бурилки. Блин, где можно было обгонять, встречки шли. Тут сейчас встречек вообще долго не было. Опять, блин, сплошняк. Тоже ну его нафиг рисковать через сплошняк. Короче, так вот и ползу тихонечко. Вон там вперед машинка ушла. Там чуть-чуть маленькое расширение было. Он как бы двигается, молодец мужик. Тот обогнал, я не успел, ну совсем маленькое расширение было. Сейчас вот опять там куча встречек идет, опять где обгонять можно будет. Ну, в общем, вот так вот и страдаем на однополосной дороге. Нам кто-то мешает, мы кому-то мешаем. Эй ты, Кашкай, куда ты полез? Пришлось тормозить из-за Кашкая, блин. Так что вот как-то вот так. Но мы его все равно обгоним где-нибудь. А вот сейчас, наверное, и обгоним. Вот сейчас легковушка там пройдет. И вроде
хороший участок, пустой. Выходим и пошли. Должны успеть. Блин, он разогнался тоже. Ух, гудит. Нормально, успеваем. Все, пошли. Мосты гудят, у него 3 штуки. Двигаем дальше. Если вы поняли, кстати, это мы уже ушли в сторону Ижевска. Ну что, все, выезжаем мы из Татарстана. Пока Татарстану. Привет Удмуртии. Время нам на часик сыграло плюс, минус вернее. Короче, не в мою пользу. На час меньше ехать. Если, блин, был 7 час, то сейчас 8. Но самое простое считать уже по-домашнему, так как все равно заедем в домашнее время. В домашнее время приедем, значит время уже 9 час утра. Можно сказать практически 9, без 10. А ехать нам еще нехило. Почти 800. Ну, в общем, еще раз привет Удмуртии. Мы поехали дальше тихонечко. Тормознулся в Можге. Уже Алнаши проехали. А у нас автосалон их не за спиной на заправке. Взял кофе и по дороге ехал, блин, просто это. Местами, в общем, дождь попадался. И что-то домой как-то в сырой обуви, потом вечером ехать неохота, поэтому там целая куча, короче, напрятал обуви от дождя. Все, теперь мы точно с сухой обувью поедем домой. Промокать ей не дадим. А то что-то как-то это, погодка, вон, не знаю, видно вам нет, там флаги вон все трясутся. Ветрище вообще капец, короче, какой. Машина не едет, нифига ее держит. С горы нет еще, подгазовывать приходится. Ну ладно, ничего страшного. Погоду и дома смотрел, дома ветер. Короче, сегодня на весь день ветер. Будем бороться с ветром. Выезжаем и поехали. Вот и добрались мы до объезда города Ижевска. Привет Ижевску. Пойдем, как обычно, через Завьялово. То есть все по старым дорожкам, где обычно ездил. Ижевск у нас вот там слева остается. Вон там вдалеке, не знаю, видите вы его, нет? Я вижу. Ну а мы потихоньку, помаленьку через Завьялово. Сейчас его объедем. Погодка вроде налаживает. Ну как налаживается? Так, местами где-то солнце, местами тучи, короче, непонятно. Но на улице не холодно. Это уже радует. То есть 13 градусов, 14, вот так прыгает. Ветер, правда, не стихает, но тепло, в общем. Вот и до Завьялова добрались. Привет, Завьялова. А там все еще слева у нас Ижевск вдалеке. Потихонечку, помаленечку катимся. Тут вся дорога в сорокетах у нас, поэтому едем тихохонько, сразу на въезде камеры, ну и вся дорога вот в таких вот знаках. Потихоньку, помаленьку едем, двигаемся. К слову о ветре, какой у нас ветер тут, не знаю, видно вам, нет, как деревья мотыляет. Мне видно, хорошо видно и чувствуется по машине. Ветерок такой не слабый, не хилый. Прям порывы так машину ловят.
Ну все, наконец-то мы, объехали Ижевск. Ижевск УПК. Кончается у нас вот эта вот дурная дорога. Тут после кольца на аэропорт, которая дорожка не очень, кусочек такой. Вот такой вот, где трясет, болтает. Ну, сейчас она у нас кончится. И все, и пошли по дороге вверх-вниз на Воткинск. Тут тоже маленечко дорожка. Спуски, подъемы. Погнали дальше тихонько с вами. Капец, короче, тут валежник. Еду, прям ветки летят, в общем. По машине бам-бам ветками. Ветерочек. Надо как-то, короче, проскочить так, чтобы никакое дерево на меня не бахнулось. Что-то не очень-то хочется. А так реально едешь, прям ветки на дороге лежат там, по машине он бамс, пару веточек прилетело. Как бы это, что-то ничего хорошего, деревья гнет. Нехило. Очень нехило гнет их. А ехать надо. Есть машины автовозы, а у нас впереди идет лодковоз. Везет лодочки. Что, раз, два, три. И впереди на нем на самом 5 штук. А нет, не 2, 3 тоже. 6 штук. Красивые, блестящие. Одна только какая-то зелененькая. Остальные все прям блестят. Как зеркало отражаются. Сейчас мы его как обгоним. Лодковоз. Привет, Воткинск! Мы добрались и до вас. Привет, жители Воткинска. Потихоньку, помаленьку едем. Пока вроде нас ни деревом не завалило, ничего не случилось. Там вот вдали сам город. Ну, мы сейчас его тихонечко по объездной и обпрыгаем. Обпрыгаем, объедем, обскачем. Сейчас тут вот направо и погнали. Воткинск объехали, заходим в такой не очень хороший поворотик и пошли на Пермь. Сейчас небольшой участочек дороги, тоже такой не очень, мягко скажем, ну она не то чтобы не очень узкая и обочина плохая, то есть обочинку тут лучше не цеплять. Да ладно, сейчас еще сухо, а когда сыро, тут вообще лучше на обочину не залазить. Сейчас. О, кабину кто-то потерял. Причем так нехило потерял кабину кто-то. Вроде когда проезжал, ее тут не было, либо я не заметил. Едем, сейчас этот участок проползем и погнали по-быстренькому на Пермь. Все, сейчас вот в тещин язычок поднимемся и дальше нормальная дорожка пойдет. Проскочили этот не совсем хороший участок. Сейчас вот надо маленько тут подняться с поворотиками и нормалек. Тоже подъемчик такой нехилый. Сейчас нормально. Зимой тут бывает это.
выруливаешь, а бац, кто-нибудь стоит, буксовает, подняться не может. Тоже все в заплатках, залатали. Ох, чудо, ремонты российские. Ну и все, и поехали по нормальной дороге дальше. Впереди у нас пыльное облако, буря, как еще ее назвать. В общем, пыль стоит. Ну, как бы не первая уже такая штука попадается, где поля вспаханы, уже просохли, как бы ветерком поднимает пыль нехило. Заезжаешь прям как пылища. А где-то еще, ну где видно, там прям нормально так поднимает, заметно. Тут вот за горочкой не видно, как поднято, но зато туман. Не знаю, вам как видно, передает, нет камера, но прям как в тумане идешь по пыли. Нифига какая подляночка выскочила на дороге. Вернее, не выскочила, а наоборот провалилась. И походу не одна. Что-то мы тут нарвались на участочек с такими бяками. Красота, просторы. Скоро все позеленеет. Заглядение одно будет. Сейчас пошла дорожка уже такая вверх, вниз, просматривается далеко. Красиво. В общем, ребят, заехали мы на стояночку, казачья застава, обедать будем. Это у нас уже Пермский край, Удмуртии пока. Пермскому краю привет. Сейчас еще надо будет открыть второй бак, так как рядом с рейсом, говорю, так как рейс заканчивается рядом с домом, чтобы механикам там по своей программе этой сканевской легче считать было, подводить итоги и так далее. В общем, открываем второй бак, обедаем и дальше мчимся. Колеса надо на прицепе обсмотреть. Тут у нас у Володьки обнаружились колеса с заводским браком, похоже, с грыжами, короче. На двух колесах грыжи. Надо сейчас более внимательно ползать, посмотреть и снаружи, и внутри. Фиг его знает. Чтоб не было потом бабах. В общем, как-то так. Пока идем бак открывать и колеса смотреть, потом обедать. Чтоб бак открыть надо, вот этот винтик сейчас выкручу, и все, и бак будет открытый. Колеса посмотрел, все нормально. У Вовы там с одной даты 2 колеса с грыжами, а как бы 4 с другой даты. Все нормальные, то есть где-то там в один день косячили на заводе. У меня этой даты нету, ну и как бы грыж нету вроде, все проползал. Народу куча. Приятного аппетита. Все везде занято. Пару столов только свободных. Кое-как место нашел. В общем, все нормально. Поели так хорошо. Сейчас можно до дому ходом идти. О, газель с лодками. Мы ее обгоняли сегодня. От колос. Сейчас надо как-то налево только отсюда шмыргнуть. Ну, в принципе, вот. Все и чисто. И все, и поехали. Любуемся пермскими красотами. И до дому надо ходом. Правда, до дому еще 480 отсюда. Ну, и время уже 3-й час. Ну, топчем, теперь топчем на гашетку. Робот-гонец
за добавкой ломанулся. Мужики отдыхают на стоянке, не хватило, отправили гонца. Праздник же все-таки. Вот он и ломится. Только пятки сверкают. Народ, вы куда? Вот такой сплошной поток уже километра, наверное, 4 мне навстречу идет. И мы вот так же идем колонной, длиннющей. И в ту, и в другую сторону, короче. Это капец. Люди, вам что не отдыхается? Куда все собрались? Уже, время 4 час. Все должны, готовы быть наполовину. Это капец, короче. И он не кончается, этот поток вообще. Привет Краснокамску, кстати. С его ремонтами. Всем жителям Краснокамска привет. Реально народу просто капец, куда-то все едут. Со стороны Перми вообще просто нескончаемый поток. Honda, включил поворотник, поворачивай, не спи. Офигеть можно. Они не кончатся никогда, походу. Шестой километр. Посмотрим, где они закончатся. Вернее, не километр, у меня тут на спидометре 56 последняя. Посмотрим, где закончится. Короче, ребята, проехали мы уже 6 километров от кольца. Как видите, что-то ничего не рассосалось. Так, короче, 6 километров от кольца, ну и до кольца, я говорю, такая колейка. Километра 4 была. Это, короче, капец. Все едут. А прикиньте, что сейчас в Москве творится. Оттуда вообще по-любому не выехать, ни по одной трассе. Это сейчас там вообще ужас, короче. Если из Перми тут такой, это же сейчас в сторону Екатеринбурга по-любому такая же фигня. На этом вот на автомагистрали, где вот это вот там подляна, из-за газа, где сужение, там, тоже, возможно, набились. Ладно, будем надеяться, что как-то там, может, все это не так страшно. В общем, едем дальше. Уже 64 на спидометре. То есть оно все катится и катится. Ну тут они уже побыстрее едут хотя бы. Плотненько, колонной, но едут. Там-то они вообще перед кольцом туговато шли. Привет, Пермь! Соседи! Видите, ближе к дому и погодка наладилась. Даже солнышко вон светит. И не пахнет даже дождичком. Правда, ветер не стихает. На камне вон волны, офигеть какие. Прям кама бушует. Да, там уже ходят по рекам баржи, не баржи. Нормально движуха на реках началась у них. Сейчас ехали с мужиками тоже по рации, обсуждали те, кто на Катю, что встанем мы, не встанем, гадали, ехали. Ну тут гадай, не гадай, ехать один фиг надо. Посмотрим. Судя по тому, что было в сторону Ижевска, там хорошего нас ничего не ждет. Ну, в общем, еще раз привет, Пермь. Катим вас, объезжаем и погнали в родной Екатеринбург. Вот
то место, которое я боялся, нормально. Никаких у нас тут пробочек, ничего. Видимо, весь пик там был, в сторону Ижевска. А мы тут нормально проскочили. То есть все вот это сужение с автомагистрали. Ну, еще когда она кончится, там еще может быть маленько. Но я думаю, уже такого большого ничего не будет. Нормалек все у нас. Выскочим, проскочим и полетим. Поэтому Пермь пока. Все, проехали. Мчимся дальше по родной дорожке на Урал, ближе к дому. Прошли мы уже Шахарова, поднялись в подъемчик. Ну и все, и больше у нас в принципе таких крутых подъемов и спусков не будет. Ну, только в Рябде, это уже перед домом, на Волчихе, и все. То есть прошагали и Кунгур, и Суксу. Всем пока. Всем привет для начала, потом пока сразу. В общем, шагаем тихонечко в сторону дома, уже совсем рядом с границей с областью. У мегафона у меня маленько там что-то, видимо, их контузило. К Шахарову только подъезжал, еще в Пермском крае, они мне уже смс-ки шлют с возвращением, все дела, как будто я уже дома. В общем, ну, это там у них что-то глюк какой-то, в общем. Погодка, как видите, у нас опять не ахти. Ну, короче, нормально. Поливает тихонечко, везде поливает, чтобы трава лучше росла, чтобы быстрее все зеленью покрылось. Как-то так. Ну, в общем, потихоньку, помаленьку катимся. Добрались уже до развязки. Красноуфимск, Ачит. Привет Ачиту. Он у нас, вот он, родимый. Там вон дорога на Красноуфимск пошла. И, соответственно, мы уже это в нашей области. Все, Пермскому краю пока. Привет, земляки из Свердловской области. Тут асфальт даже сухой, но дождичек только-только, видимо, начинается. То есть дождь-то как бы идет, такой не сильный, и асфальт еще сухой пока. Но сейчас что-то будет. Может, мы и уедем от дождя вперед туда, к сухому. Ребята, в канале есть, просто проверим. На пятерочку. Принято, дружище, удачи. Поехали. Продаем дизельное топливо. Уперлись в проблему этой нашей дороги Пермь-Екатеринбург. 69, 70, впереди подъем, разогнаться не дают, но мешает мне вот эта вот газель, нифига, мешает совсем другое, то что в подъем потом поедет нормально, а мы останемся пыхтеть в подъем со скоростью 50-40, а он как ехал свои 65-70, так и поедет. Смогу я взять? Нет. Фиг его знает. Вроде беру. Ну теперь вы догадались, да? В чем мы упирались? КБ, блин. Наша родимая КБ. Вот и все. И взять я его не могу. Он как ехал 70, он так 70 и идет в подъем. А засадил, блин, целую колонну. Хоть легковые. Наверное, не успеет уже легковая, пока я газельку обошел. И сейчас снова я за ним упрусь перед следующим подъемом опять. Это капец, короче. Вот так вот и ездим. И опять не смогу его обойти, потому что будет подъемчик. Заскакиваем сейчас с вами на заправочку. Как-то пытаемся заправить оба бака.
канистру, наверное, да, одну канистру еще мочевины возьму. Ну, про мочевину не знаю, сегодня буду заливать или потом уже на базу, когда приеду. Сейчас что-то дождик моросит, неохота будет. В общем, заправляемся, а там дальше как карта ляжет. Мочевину покупаем однозначно, а вот будем нет заливать, не знаю. Если шланг на вторую сторону не дотянет... А, во, колонка есть на обе этих. Вообще прикольно. С обеих сторон. Вот это нормалек. Потом еще камрюху вот эту выгоним маленько, чтобы он не вставал поперек дороги. И все, и нормально. Заправимся. Чикс. Так, что-то я переехал малость. Разогнался шибко. Вот так нормалек. Идем, заправляемся. В общем, не получилось у меня заправить сразу с двух сторон. Не работает у них эта штуковина. Поэтому переезжаем. Малеху надо переехать. Ладно, нету никого на заправке, как бы народу не особо много, а взял одним чеком на одной колонке, поэтому как-то вот так вот сейчас все это будет у нас происходить. Переехал, все, идем заправлять вторую сторону. Ну что, уже все, родные края. Привет, Ревда, привет, Первоуральск, он там слева у нас остался в сторонке, но все равно привет. Ревда справа, река Чусовая и гора Волчиха. Это тот самый подъем, который я говорил перед городом, последний подъем. Сейчас его штурманем и по прямой до Якада, и там мы уже, можно сказать, что в Пышме на Серовске и на месте. Чусовая, Чусовая. Но она даже уже, кстати, не грязная, все нормально. Сейчас мужикам уже можно рыбу рыбалить на Чусовой. Все, пошли на подъемчик на Волчихе и погнали. Там потом выйдем на односторонку и все. И не заметим, как мы дома. Мчимся, короче, мчимся. Ну, в общем, все, приехали мы на парковку. Припарковался я. Время 9:30. Сегодня разгружаться мы не будем, но скоро будем. И сразу будем грузиться и поедем. Поэтому, ну, это вы потом все узнаете. Что у нас, сейчас я вам подскажу, что у нас получилось. За этот рейс мы проехали 4572 километра. И вернулись с расходом 33 литра. Как-то так. Я сейчас все собираю манатки, пастерушки и домой руку валю. Всем пока. Всем спасибо за просмотр. Ну, в следующем видео мы опять разгрузимся, загрузимся и поедем. Куда, что, зачем, узнаете.